Полиция задержала 44-летнего одессита, который незаконно изготовлял и продавал огнестрельное оружие. Он скупал стартовые пистолеты, которые не требуют специального разрешения, и переделывал их на боевые для дальнейшего сбыта. За каждую единицу оружия преступник получал $350. Правоохранители документировали противоправную деятельность на протяжении 2 месяцев. 20 апреля торговца оружием взяли с поличным. В ходе санкционированного обыска дома у фигуранта дела были обнаружены заготовки и орудия производства для огнестрела. Дії правопорушника кваліфіковано за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. За це передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 7 років. Наразі слідчі готують затриманого повідомлення про підозру та клопочуть про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.